друзья! С вами Светлана Кубасова. Желаю приятного просмотра третьей, заключительной серии о строительстве декоративного камина из гофрокартона. Этим закончилась вторая серия. А так начнем третью часть, в которой есть и крушение надежд, и взлет побед над неудачами. Такой выглядит верхняя часть камина. И обязательно с задней стенкой под мозаику. Да-да, еще будет основание с дровницей, которое я тоже облицевала камнем, как и рассказывала в прошлой серии. Вот это нижняя полка. Она выполнена по аналогии с верхней. На ней будет стоять вся заготовленная конструкция. А давайте посмотрим, будет ли она стоять. Ой-ой-ой-ой-ой. Yes! Будет. Еще как будет. И на этой оптимистической ноте разрешите закончить сериал. Сериал о постройке камина из гофрокартона. Все непонятки разъясню, поэтому задавайте вопросы. Буду рада оказаться кому-то полезной. До новых встреч! С вами была Светлана Кубасова.